Привет. Привет. О чем общаешься? Ну, По-разному, как, как пойдет. Есть вопросы у тебя какие-то? Ну, а ты, ты откуда? Из Украины. А ты украинец? Что ли? Ну, если ты русскоязычный, нужно правильно говорить украинец как, А какая... Не, Украина, что, не едино, что ли? Нужно просто учить русский язык и смотреть, в каких словах, какое есть ударение. После этого не будешь ошибаться. Ты же вроде русскоязычный. Я не русскоязычный. Я просто почти русский. Это как? Почти русский. Ну, просто я татарин, да. Татарин. А как это почти русский? Ну, живу в России, да. А, а если я поеду, например, буду жить в Испании, там, год или пять лет, или один месяц, я буду почти испанцем? Я не знаю, тебе виднее. А ты как определяешь, что ты почти русский? Я в России живу. И что с этого? Россия это союз большущего количества республик и регионов, как Советский Союз когда-то был. Это не страна. Точнее, да? да, это не страна, это государство, но не страна. Ага. Страна это республика Татарстан, башкортостан Вот эта страна. Да. А Соединенные Штаты Америки это что? Это Соединенные Штаты Америки. Это государство, но не страна. 51, 51 штат, каждый из штатов имеет свою конституцию, которая не противоречит основному закону Соединенных Штатов Америки. Миннесота это Миннесоцы, и у каждого свой язык. Ни в коем случае. У каждого своя конституция и законодательство, которое не противоречит основному закону Соединенных Штатов Америки. А почему языка своего нет ни у кого? Почему же нету? Одни общаются на, на, этом, на английском языке, вторые на английском-американском. Как же ж нету? Есть английский-американский и английский-британский. Брит, Еще есть английский-австралийский, представь. А мексиканского нет. Мексиканский ⁇ это государственный язык в Мексике. Много мексиканцев проживает в США и использует этот язык как свой родной в повседневной жизни. А в, а в Украине есть русский язык? В Украине? Ну понятно, ага. я с тобой общаюсь на русском языке. Ну а русские школы есть? Русские или российские? Школы на русском языке есть? Школы на частные, частники есть. А? А зачем они появляются? Для чего? Частные школы, потому что у нас проживает приблизительно 4 миллиона э, россиян, у которых родной язык, язык который, мы, который они используют в повседневной жизни, это русский язык. И они, да. возможно, хотят, чтобы их дети э, учились и общались на русском языке. В таком случае меценаты или богат, богатенькие да. дяденьки открывают такие школы, финансируют э, учебную программу. Да сколько, там живет человек русских? В Украине. На момент 2014 года проживало 4 миллиона. Сейчас, я думаю, в дважды меньше. Офигеть. Да. Потрясающе. Да. Еще, еще по статистике продолжает проживать еще 30 тысяч граждан Российской Федерации, которые не спешат возвращаться к себе на Россию и Родину. То, что значит, не, не надо говорить на Россию, надо говорить в Россию. Ну, возможно, вам так удобнее, мне удобнее говорить на России. Ну, ну ради бога, как вам как вам будет, ну, пожалуйста, как вам будет удобнее, да? Так, так и что, там, это, на Украине вообще у русских вообще не осталось, да? Как же не осталось? У нас проживает их около двух миллионов. А еще 600 тысяч где-то в Донецкой, Сумской, Харьковской, Луганской области. Ну, на СВО. В какой области? В Донецкой? Донецкая, Луганская, Запорожская, Херсонская, Сумская, Харьковская. Бегает еще 600 тысяч ежедневно. Никак не могут закончиться. Одноразки. М -м -м. Донецкая область, а это же уже не Украина. Это вам по телевизоре рассказали? Нет, это мне донецкие люди рассказали. Да, ну я живу в Краматорске. Расскажи мне, пожалуйста, где находится Краматорск? Да я не знаю, ты же украинец, ты же со ну, Я живу в Донецкой области в Украине. Ну не, я, я же не должен тебе верить, правильно? Так мне не нужно верить. Я не верю словам. Э, э, я вообще русским не верю. Верить русским себя не Ага, А украинцам верить это уважение, прям уважуха. Как мы видим, Украине доверяют. А Россию все время винят во вранье. Манипуляция, вранье. Ну. Кто, кто вранье? Россия занимается враньем. А Крым чей? Украина. Да, а Трамп говорит нет. И что с того, что Трамп говорит, что нет? Нет, ну, да. Трамп. Он... Мне ну, какая... американский, американский президент, который спонсировал Украину. Да. Так он мне не авторитет. У меня есть Конституция. Так, а Конституция? Так. По какой конституции выгнали Януковича? По конституции Януковича никто не выгонял. Он сам убежал и об этом сказал. Где, когда он сказал? 28 февраля в 2014 году в Ростове. Давай посмотрим вместе. Смотри. Давай. Давай. Яну Янукович. Да. Где? А, вот это его интервью, да? Да, да есть. Так. Телезрители, уважаемые журналисты, настало время мне сказать о том, что я намерен продолжить борьбу за будущее Украины. Mm -hmm. Те, тех, кто с страхом тем, кто пытается оседлать ее. Yeah. И я решил об этом публично заявить. Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть Украину под да. непосредственной угрозой своей жизни и жизни своих близких. Поэтому рассказывать вот эти сказки с телевизора, что его кто-то там выгонял, свергал, это вранье. Сам убежал, сам натворил. Дел да, не, не, не хотел отвечать перед законом, хотел дальше воровать денежку и шиковать. Убежал. И в Ростове 28 февраля рассказывал сказки о том, что он легитимный президент. Был легитимным да. до момента, пока мы не выбрали нового президента в мае месяце 2014 года. Ну нет, а Турчинова-то, почему Турчинова назначили? Ну, парламентско-президентская форма правления, парламент высший орган. Высший орган должен был назначить премьер-министра. Николай Азаров подал в отставку 21 января в 2014 году. Премьер-министра не было. В таком случае Верховная Рада Украины назначила главу Верховной Рады Украины Турчинова. Все нормально. Революция гидности, как говорится, да? Полностью с тобой согласен. Поэтому не нужно рассказывать, что кто-то там по Конституции Януковича. Вот, вот смотри, Вот смотри, когда происходит революция... Тогда отваливаются территории. Ни в коем случае. Разва... Отваливаются это? территории в момент какой-то агрессии. Россия 20 февраля в 2014 году совершила акт агрессии против Украины. Начав аннексию Крымского полуострова. Крымский полуостров был автономией же. Правильно. Сейчас автономии нету. Упразднила Россия автономию. При оккупации и аннексии. Нет. Ну, при Украине же была автономия. Правильно. А при России упразднили при оккупации и аннексии. Отобрали право, автономное право коренных жителей, крымчаков, караимов и крымских татар. Они что-то имеют против? По сегодняшний день ежегодно собирают крымскую платформу, где обращаются ко всему миру, чтобы мир как-то повлиял на Путина, чтобы Путин отказался продолжать аннексировать крымский полуостров. Поэтому да, имеют право. И чего, там провели референдум на эту тему? Где, в Крыму? Нет, никто референдум не проводил. Референдум а может... а почему-то, а почему почему-то, почему, почему они тогда предъявляют? Референдум может проводиться только в момент, когда государство может это проводить согласно Конституции своей. Они предъявляют. Ну, согласно потому... Конституции, согласно Конституции. Они предъявляют, потому что Российская Федерация отобрала их дом. А за то, что за то, что. Жители Крымского полуострова э, говорят свою позицию про украинскую их сажают ФСБ в тюрьме. Референдум. Ну, жители Крыма провели референдум. Нет, Уже. Не да. проводился референдум. Согласно Конституции а. Украины проводится референдум. А, ну ладно. пускай будет так. Да, ну так и есть. Поэтому не нужно да. заниматься враньем, там рассказывать сказки о том, что Януковича кто-то согласно Конституции выгнал. Да. А что тогда? 31 января 2024 года Международный суд Организации Объединенных Наций отклонил все иски Украины. Почему? Какие именно иски? О чем ты говоришь? Но об агрессии, об агрессии России, про Крым и так далее. Да, давай посмотрим, почему бы нет. 31 января 2024 год. Да. Решение суда ООН 31 января 2024 года по отношению российской агрессии, Крымского полуострова и других аспектов. там? Еще, еще жди. еще. А, а. Так, первое. Нарушение конвенции о борьбе с финансированием Суд установил, что Российская Федерация нарушила свои обязательства по статье, по статье 9 которая не провела расследование фактов, которые предоставила Украина. А Украина предоставляла факты, что Российская Федерация занималась финансированием на территории Украины, в восточной части Украины. Российская Федерация не провела расследование, и суд отклонил просьбу Украины, так как у них не было доказательств. Россия отказалась проводить. Далее. Другое. Ну, сбитый самолет MH17 уже его признали, что это Россия сделала. То есть был пересмотр э, дела и признали, что Россия э, принимала участие в сбитии. Далее, что еще? Российская Федерация нарушила статью 2а и 5... Все, так швидко. Такой, садим. Ох, сейчас конвенцию В конвенції все написано, просто конвенцію росіяни до кінця не читають. О там Україна дійсно подавала прохання визнати Російську Федерацію країну, яка спонсорує акти. На східній частині України. От, але Російська Федерація, звичайно, що не провела розслідування. І в Україні як таких доказів не було, тому що докази, ну як би, докази були, але ці докази не приймалися, доки Росія не надасть свої докази. Росія вирішила не надавати докази, тим самим просто заморозила розслідування. Ну, що ж зробиш. Здорово. А чому общаєшся? А в суттур, нічого не помінялося. Так о чому? все тоже говорю уже ничего не поменялось предлагай темку как повлияли как повлияли диверсионные действия украинской армии на боеспособность российских подразделений на земле на земле как повлияли угу. как же ж повлияли никак Давай. не может россия захватить украину приходится все мобилизировать и мобилизировать новые новых людей на линию фронта Поэтому ну повлияли таким образом, что Украина защищается Россией. А России нужно больше ресурсов, чтобы наступать. Я сразу слышу, слышу ложь. У нас нет мобилизации. Ты же знаешь. это. Ой, Абастрекин, глава Естественного комитета, четко рассказал, как он собирает, ловит людей на улице и отправляет на СВО. Это искусственный интеллект сделал, показали украинцам, и теперь вы хлопаете в ладоши, что оказывается не только у вас беспредел есть. Ужас. Заходишь, открываешь ТАСС, государственные СМИ Кремля, и они просто цитируют слова Бастрыкина. Вот это, вот это поворот. Ну, это же вранье. Не нужно заниматься враньем. Искать, неинтересно. Давай, что искать? Давай. Да, впиши. Бастрыкин заявил, что выловил 80 тысяч граждан Российской Федерации. Бастрыкин заявил, что выловил 80 тысяч граждан Российской Федерации. Читай, слух. Таз открывай. Подожди, подожди. Там есть и текстовый формат, и видеообращение его на юридическом форуме в Санкт-Петербурге. Ой, ё-моё, да, вот это поворот. Этого не показалось. Да подожди. А десятки натурализованных граждан на передовой. Так, Россия заявил, что в России отловили 30 тысяч мигрантов. Подожди, что-то я тебя не понял. Ты сейчас что мне тут задвигаешь? Еще раз. Бастерейкин заявил, что наловил 80 тысяч граждан Российской Федерации, 20 тысяч из которых он отправил на СВО. Это мигран, про мигрантов речь? Так? Не, про граждан Российской Федерации. не танди, ты брешешь? Да, давай я да. открою сейчас, что там? Да при чем здесь мигранты? Ты слышишь меня или не слышишь, таксист? Открой, открой его обращение, открой в Яндексе видео. Что ну, ты мне муть какую-то додвигаешь. Я могу открыть видео тебе включить. Или сам открывай, смотри. Так, что какое видео? Ну, где он заявляет об этом, как он выловил 80 тысяч со Следственным комитетом и и 20 тысяч отправил на фронт? А, это, это, же речь шла о мигрантах. А мигранты а, имеют гражданство Российской Федерации? Да. Да. да, но при этом они должны отдать военный долг, или попросили Не, во... они должны просто служить в армии, и все. Они не должны ехать воевать. Долг. Они должны отдать свой долг. Нет, нету такого понятия отдать свой долг. Не занимайся враньем. Повторюсь еще раз, граждан Российской Федерации. Заметь, я не врал, это ты пытаешься перекрутить законодательство Российской Федерации. Не ври. Пытаешься перекрутить. Не ври. Я тебе сразу сказал, что речь идет о мигрантах. Не ври. Получить. О гражданах Российской Федерации еще раз. Ты иди служи. Не ври. Получил паспорт, иди служи. Служить в армию, но не воевать. А в твоих словах, а у нас в армии, это значит воевать, друг мой. Что ты, несешь, что? что ты за бред несешь? Армия, ты проходишь службу, когда настает там, тебе условных там, 18 лет, или ты получаешь гражданство, а СВО это другая законодательная юридическая э, точка зона специальной военной операции. Зачем ты занимаешься враньем? Иначе пойдешь... Посмотрим заявление Бастрыкина вместе. Тут я вижу, вообще не разбираешься, даже не понимаешь, о чем идет речь. Нету в законодательстве Российской Федерации такой статьи, где мигрант, получая гражданство, должен отдавать свой долг сразу же на войне. Не ври. Укру знать российское законодательство. Бастрыкин. Давай. Прощение. Смотрим. Одна минута. Послушаем вместе. Мы я еще раз скажу, я говорил это, еще раз подтвердю, что наше военное следственное управление полномочено мною проводить регулярные рейды по тем местам, где находятся мигранты, вместе с МВД, Росгвардией. С какой целью? Мы отлавливаем граждан Российской Федерации, которые получили гражданство иностранцев, но не встали на воинский учет, хотя обязаны это сделать. Мы отловили уже 80 тысяч вот таких граждан России, которые не то что на передовую, они в военкомат не хотят сходить, потому что вот как этот герой, их могут же послать на передовую, но этот-то пошел ради гражданства, а те нет. Значит, 80 тысяч мы отловили, поставили на воинский учет, и уже 20 тысяч молодых граждан России, которым почему-то не нравится жить в Узбекистане, Таджикистане, Киргизстане. Находится на передовой ну, Вот вам и топовый приклад А он, конечно, еще в ЦИК, что ему еще нужно делать Вот, привет О, а мы общались, по-моему Серьезно? Не помню, о чем общались? Не знаю, о будущем Ты знаешь, как будет выглядеть будущее? Нет Я интересуюсь у украинцев, какие, какое будущее они хотят Будущее без России. Ну а как это сделать? Ну, чтобы Россия не вторгалась на территорию Украины. Так это раньше надо было думать. Это не будущее, это прошлое. Ну как вот же при мы можем заставить и не нападать на Украину? Да какая разница, какой был президент? Агрессия это Российской будет, Федерации. Это прошлое, Давай по очереди говорить. Агрессия Российской Федерации полностью зависит от агрессивной политики Российской Федерации. Ничего подобного. Я уже ответил, ты можешь предполагать, я слушаю. Агрессия Российской Федерации зависит только от политики Украины. Вы же сосед. Я что-то не видел, чтобы Российская Федерация сделала какую-то агрессию в сторону Финляндии или Швеции, которые вступили в НАТО. Поэтому Ничего. ты несешь полнейшее вранье и полнейший бред, когда утверждаешь, что политика Российской Федерации зависит от э, Украины. Нет. Ну, вступили они в НАТО и что? Что ну, они что Россия... они могут сделать? Вам очень... ничего интересного нет. Россия очень сильно была против вступления Украины в НАТО и на основании Конечно. этого начала военную агрессию по отношению к Украине. Самый продукт, что вы так никогда и не вступите. Слушайте, на самом деле никогда не должна была вступить и Швеция с Финляндией. Но, как мы видим, времена изменяются. Поэтому не вам решать, кто будет вступать. Ваше мнение вообще никто не берет под внимание. Ну хорошо. А и все.